Декоративный камин своими руками. Быстро, надежно, красиво и без большой пыли. Я сделал камин прочный, с таким расчетом, чтобы на него можно было поставить аквариум. Для этого потребуется выбрать и купить декоративный камин. Начертить на бумаге и определиться, какой бы вы хотели видеть свой камин. Рисунок, отделка, приблизительно размеры и сколько понадобится бруса, плитки и USB. Бруски у нас нужны 50 на 50, USB толщина 10 мм, дюбеля, шурупы длинные, чтобы соединить бруски и бруски закрепить к стене. Шурупы короткие, чтобы бруски обшить USB. Клей для керамической плитки, чтобы клеил на деревянную поверхность. Ну и плитка. Старайтесь плитку не резать, чтобы не создавать себе проблем. Кто это умеет делать, тем будет проще. Здесь вы должны включить свою фантазию. Идите в магазин и выбирайте, какая вам нравится плитка. Можете придумать для отделки и другие материалы. Но не покупайте, узнайте размеры плитки. Придя домой, начертите на бумаге камин и как вы будете выкладывать плитку уже с точными размерами и рисунком. Потом все закупайте, продумав все свои нюансы. Теперь из брусков вам нужно сделать каркас. Для этого нужно точно высчитать размеры бруса, учитывать толщину плитки и USB. Между плиткой оставляйте зазор 1 мм. Нарежьте кусочки бумаги с таким размером и вставляйте между плиткой. Будете сверлить в стене отверстие или бруски сверлить. Подставьте ниже сверла трубку от пылесоса и включите его. При засверловке пылесос сразу будет затягивать пыль. Это очень удобно. Конечно, при некоторых работах вам понадобится помощник. К примеру, поддержать трубу пылесоса. Лицо нашего камина. Размер камина. Отступаете по бокам с этой стороны и с этой стороны по 5 мм и 5 мм в высоту. Это для того, чтобы у вас заходил туда свободно наш камин. Потом смотрите, какой ширины у вас плиточка. Одна плюс декор, там может у вас 2 плиточки будет идти. И вот это вот расстояние вы считаете. Зазор между плиточками или декором делаете 1 мм. И считаете вот это вот все расстояние. Учитываете толщину нашей USB-шки и толщину плиточки. И тогда вы получите точные размеры бруса. Потом высчитываете так, чтобы боковая плитка у вас зашла вовнутрь. Вот если так с лица смотреть, то эта плиточка не будет выглядывать. Вот так вот. Тоже оставляем везде зазорчики между плиткой. В бруске делаю отверстие 1, 2 под шуруп, так чтобы туда шуруп заходил свободно. И потом отмечаю, прикладываю, отмечаю на стенке дырку и сверлю под дюбель. Потом забиваю дюбель и закручиваем, крепим бруски наши к стенке. Чтобы не вырезать плинтус, я к плинтусу просто положил брусок нижний и на него потом поставил стойки верхние. Сдвинул, как он ложится, потом отметил, перевернул и с нижней части бруса закрепил.
сделал такой квадрат. Наверх тоже ложится брус. Все это закрепил и прикрутил наши бруски к стенке. Потом делаю точно такой же квадрат из брусов. Высчитал, какую нам нужно ширину. И сюда вот поставил распорочку посередине между брусьями. Посчитал, какую надо. Закрепил ее к брусу, к стенке. И потом к этой вставке креплю второй брус. Вверху и внизу. Здесь у меня свободно все. И здесь тоже. Потом на этот каркас беру, вырезаю нашу USB-шку и закрепляю шурупами. Шурупы затягивать нужно хорошо, чтобы они заходили по плоскости и не выглядывали наверх, чтобы плитка у вас тогда ложилась по плоскости ровненько. Все. После этого мы берем USB-шку, протираем ее, чтобы убрать пыль с нее, и наносим клей на плитку и клеим. Вот что у нас получилось. У меня вот по цвету не подходило, это я взял сам и краской покрасил уже. Они были белые, я взял их, покрасил краской под золотинку. Все укладываем, все выкладываем. Это очень быстро получается. Плиточку желательно выложить орнамент так, чтобы ее не резать. Из-за ваших точных размеров будет зависеть, как у вас ляжет плитка. Вот наш камин. Здесь включается декоративный огонь и включается обогрев. Обогрев два положения. Еще и регулятор температуры. Вот у меня получился небольшой изъян. Он немного провалился туда, вовнутрь. Его бы нужно чуть-чуть на себя. Вот так вот. На низ я положил кусочек линолеума, и он чуть-чуть приподнимет заднюю часть, чтобы стало ровненько. Вот так вот беру, сначала заношу низ, потом вставляю вверх, потихонечку задвигаю. Вот так вот подровнял. Ну, вот так вот. Ну вот, все выровнялось. Все нормально стало. Вот каминчик готов. Этот каминчик я сделал за полдня. А главное, все правильно просчитать, чтобы вы не ошиблись по длине бруска, по плиточке. Вот так вот. Удачи вам!